отпущу, другому тебя не подарю. Его я накажу, если увижу хоть одну слезу. Тебя я спасу, в отцовский дом приведу, а сам я уйду. Если желаешь, задержись, за меня крепко держись. Не отдам никому, ведь я тебя очень люблю. Будем жить, как в раю, я тебя очень прошу. Если желаешь, сам уйду, другую себе найду. Обниму, обману, я с ней в пропасть пойду. В небо я поднимусь, для тебя звездой горю. Не верю, блять, людям и рыбам, если люди не близки, а рыбы не искренне. Видать, в ментовках закончились ластики, чтоб наши делишки почистить, бля. Нас видно в бокс под землю, раз нас не видно. Или мы каждый в своей перхоти, чисто по мирной, чисто по миру, переобувшись. Керя километражи намеренно мерил, и на мой бонг, как на Боинг, много пассажиров. Тут потеряют твое тело заживо до жива. Тогда скажи нам, кто тут наживо, если 5 перед лицом и сзади 3 сложено. Простая арифметика. Видел, бля, многих в президенты метят как. Видел, как табор уходит в небо, а за ним души тех, кто не стал президентом. И первым, что вынесут ноги, страшнее всего забыть близких, пароли, логин. И как ты не старайся, Мася, тебя нагнут тут, бля, в позу доги. Это мой район, это, братан, не сон. Качай в унисон, мусора, пардон. Не писан нам закон, не писан нам закон. Да и какой резон. Это мой район, это мой район. Это, братан, не сон. Качай в унисон, мусора, пардон. Не писан нам закон, не писан нам закон. Да и какой резон. Взорвем мы этот мир голосом улиц, брат. Врубаем дальний свет и топим в топы в так, как свадебный кортеж, наводя шум и мятеж. Поднимем мы свой флаг, топим всегда ва-банк. Пускаем густой дым и рвемся в города. Тут посуда, брат, мы вам не господа. Мы несем голос улиц на провода. Это наша среда, да так будет всегда. Сделай погромче, брат, пусть слышат там и тут. Пацанов с дворов, не разбираясь, метут. Оборотни в погонах устроят беспредел. Зовут это порядком, когда будет предел. Но несмотря на все, будем жить как хотим. Мы, брат, тут на века, делая в кайф летим. А тех, кто отошел, ты, братка, проводи. Не забывай одно, диджея впереди. Это мой район, это мой район. Это, братан, не сон, качай. Наш ОПГ не сумеет сдать ЕГЭ. Наш ОПГ не сдает назад. Наш ОПГ не сдает своих. В УЗИ, в ГИБДД и в МВД подтвердят. Меня пасут на той серой ладе. Слежка, наружка, хвостиком махнет и посадят. Отзвонишь своим, чтоб не приезжали, не нужно.
Когда человек счастлив, смысл жизни и прочие вечные темы его редко интересуют. Ими следует задаваться в конце жизни. А когда наступит этот конец, мы же не знаем, вот и торопимся. А ты не торопись. Самые счастливые люди — те, кто никогда не интересовался этими проклятыми вопросами. Посмотри налево, посмотри направо, скажу вам больше. Вся наша жизнь отрава. Я раньше черный был в мясо, верил в дружбу, в понятие, а сейчас того времени ни одного приятеля. В 2001 году свершилось чудо, в моем меню появилось одно лютое блюдо, потом 3 года пробел. Все как в пьяном угаре, только помню себя с портретом Мата Хари. Время тик-так, стрелки остановились, и ты понял, что жизнь твоя уже прекратилась.